много тебе 18. Здоровья тебе, счастья, семейного благополучия, и пусть детки и внуки радуют, и жена не отстает. Здоровья тебе. Это я. Ты-то в данный момент здесь находишься у меня один любимый зять, да? У меня же здесь нету больше сестер, есть только одна моя любимая. Сегодня у тебя юбилей, а я немногословна, у меня уже весь бензин сгорел, потому что я купила много водки, не скрываю. Много говорить я не могу. Но я такая счастливая. А почему я тебе скажу? Ну, наверное, потому что 60 быстрее. Нет, не то, что я 60, а то, что мы вместе. А, вместе? Да. Это заслуга мне. Да. Заслуга мне, что походу, вместе. Походу, да. Извиняюсь. Я тебя очень сильно люблю, уважаю. Горжусь, что ты заслуживаешь статуса деда. Дед, я прежний дед. Статуса отца, да. Да, мужа я еще не сказала. Вот. То, что ты очень хороший отец, это один раз. То, что ты хороший муж, это еще один раз. То, что ты хороший дед, это много-много-много раз повторяться я не могу. Дай Бог тебе здоровья, счастья, любви. Стараюсь. Я тебя никогда не брошу, я буду рядом. Я буду всегда тебя протянуть. Ну, потому что мы на автобусе встаем бесплатно. Мои всегда. У меня даже по праздникам и на эфир ездят.